Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Захар Богатов, на канале Головная Боль. И сегодня мы будем проходить одну прикольненькую игру под названием ремонт, строительство. Не знаю, как она называется. Ребята, извините, что я долго не снимал. Я что-то не знаю, с учебой проблемы. Ладно, давайте начинать. Так. Всегда так, ребят. Ничего страшного. Бывает. Вы, наверное, играю в эту игру и знаете, как это делать. Но я уже полигры прошел, извините, что я без вас проходил. Ну, что поделать. Я просто новую камеру сказал. Это самое. Так. Я, конечно, лагаю, потому что из-за камеры. Это не лагаю. Так, веса, то есть. Ну, то есть это самое. Так, подводчик. Там надо убрать, кстати. Не знаю, сейчас камера меня видит или нет, я не знаю, что я скачал. Может, если мы выйдем, не знаю. В принципе, я в субботу не учусь, но просто, чтобы потом не делать. Ребят, вот кто без подписки, так что подписывайтесь на канал, ставьте лайкос. Еще тем более. И напишите в комментарии, кто видел эту игру. По-моему, не знаю. Я еще скачал взломанную, потому что на день вот так вот невозможно. Так, пойдемте наверх. Одна ошибка в этих лестницах. Так. Может потом, если не засмеется челлендж, мне Никита сказал. Ой, какой там. Вот что я сделал, да, ребят? Оба. Закрываем дверь. Я не знаю, камера меня видит или нет. Не знаю. Я какое-то приложение скачал, чтобы можно было видно. Ну, сейчас я все дома покажу, что я сделал. Сейчас я все дома покажу. Сейчас все дома покажу. Так. Может, еще и камень не ставил. Не выжить. Давайте поставим двухэтажный дом. Большой двухэтажный. Это у меня есть. Я покупал. Я все дома купил. Вот это самый первый, да? Мой был дом, когда я на ТП вписал. Так, сколько там уже? 3 минуты. Хорошо. Думаете, что я смотрю на время как идиот? Хотя нет, потому что мне хочу посмотреть по расписанию. Что, сколько мне снимать. Ребят, интересно, вы хорошо учитесь? Так что напишите в комментариях. И ты, Никитос, или Кости, не знаю. Я их знаю просто. Так. Ты что это бегал? Вот, короче, я что сделал, да? Вот, короче, джакузи. Вот, ребят, джакузи. Опа. Джакузи, конечно, воды нету. Блин, нельзя, жалко. Я попал губы. Так. Вот, короче, ребят, такой дом. Прикольненький. Я и сам старался где-то
Минут 15 делать туда. Что маленький. Конечно, надо. Почему еще не включается? Что? О, прям все что ли? Wi-Fi тут можно быстро связь включить, теперь не заделать эту фигню. Иди туда вот. Так. Ладно, пошлите поедем. Вижу нас. Так, это ты очень много делал. Потом покажу. Все много делал, все делал. Это мой номер или какой? Или да? Или нет? Не знаю, беда, что я не знаю. Мой дом, я вот этот, мне он больше всего нравится, что мало места и... Да, это мой дом. Все. Извините, что тут там не убрано, потому что бывает, ребят. И вот, короче, ребят, бывает такое. Тут и гараж у нас, да? Да, угадал, все, стоит у нас машинка. Тут можно и машину, кстати, убирать. Тут и игра на компе есть. Как ее там, кодовая бэкста снимал. Тут точно такой же игра, если ты не очень искать. Смотри, реально. А, не, ребят, это не я. Я перепутал. Так, давайте. А, все, я вспомнил какой дом. Сейчас, погодите. Вот этот мой дом. Я перепутал. Я же сейчас только вам снимал и показывал. Короче, я это напишу просто комментарий. Ты куда это пошел? Мессианская кошка. Тут и гараж у нас. Там вот я выбрал вот эту комнату больше всего. Аквариум был, если кто не видел. Да, тут вот окошко открывается, если вы не знали. Ну, в принципе, прикольная игра, но, блин, если с камеры в целом, так себе тупит. Ну, то есть это обычно. Тут комп стоит, ребят. Кровать. PlayStation 4, диван. И подвесной телевизор. Знаете, что это такое, да? У кого-то, может, есть, у кого-то нет. У меня обычная плазма большая. Небольшая. А, у меня 81 сантиметр. Ой, не знаю, короче, не велик в математике. Че, зато я хорошо учусь так. Тут вот выбрала, это будет игровая. Думаю, может быть, тоже PlayStation. Тут вот туалет идет. Так, тут выходим. Я еще вам тут не показываю. Тут у вас... ну, короче... А, вот, душевая кабина и унитаз, чтобы душ принять. О! Тёма! Сейчас, подождите, сейчас приду. Смотрите на кошку. Кошку, сейчас тут прикольная дельга. Ну, с камерой это плохо, не знаю, видно вам или нет, не знаю, смотрю. Ладно, ребят, давайте пока что попрощаемся. Мне надо уроки выучить. И если кто меня видит, поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если вы не подпишитесь, подпишитесь.
поставить лайк на это видео. Я, короче, напишу, тут нарисую YouTube, да, ребят, и буду писать вам, что, ну, то есть, кто подписался на мой канал, не знаю, Максим Бикеев, не знаю, Никита Столбов, Костя, тоже не знаете, Костя тоже не брат, Никита Столбов не брат, ну, короче, кто не смотрит, подпишитесь, ребят. Ну, вот, короче, ребят. Ну, давай. Всем удачи, всем